Сильный ветер сорвал крышу одного из детских садов в Актау. Инцидент случился этой ночью. Кадры разбушевавшейся стихии горожане выкладывают в соцсети. На них виден масштаб разрушения. На место сразу же выехали сотрудники ДЧС. По их информации, порывы ветра достигали 21 метра в секунду. Обломки кровли повредили 6 легковых автомобилей. Они были припаркованы рядом со зданием. К счастью, никто не пострадал.